Добро пожаловать к нашему горящему камину. Это Алмазный край, Анна Квашнина и Елизавета Седых. И мы рады презентовать вам очередные итоги. Сегодня нас ждет самый высокий месяц – август. Месяц, когда небо над Алмазным краем было особенно оживленным. Но прежде чем мы взлетим, давайте узнаем, что сами мирнинцы помнят об августе. Встречайте наш традиционный опрос. Чем вам запомнился август 2025 года? Я, в принципе, не участвовала в мероприятиях города, у меня была дача, уборка урожая. Я впервые прилетел в Мирный и как бы устроился на работу. Все. А кем работали? Я в этом году выпустился и устроился в авиакомпанию «Алроса» вторым пилотом. Отмечали, получается, День воздушного флота? Я уже был не тут, я устроился и улетел. Поэтому я тут 3 дня всего лишь был в августе, не попал. Отдыхом, наверное. В отпуск ездить? В отпуске, да. А где были? Так, подождите. В Ялте. Мне только праздник, который был в аэропорту. День строителя. Кто подсказывает, я не пойму. Искусственный интеллект. Потому что мы ездили с сыном, смотрели, все там были выставлены экспонаты, и понравилось. День воздушного флота России – это день, когда небо становится ближе к каждому. В августе летное поле Мирнинского аэропорта на один день превратилось в огромную праздничную площадку. Сотни пилотов, бортпроводников, инженеров и просто гостей собрались, чтобы отметить авиапраздник. Мирнинцы получили уникальный шанс попасть в святая святых, увидеть, потрогать и даже посидеть за штурвалом настоящих воздушных судов авиакомпании «Алроса». Очереди выстраивались к кабинам вертолетов, где каждый от мала до велика мог почувствовать себя пилотом. А кульминацией праздника стало захватывающее выступление парашютистов, которые словно птицы спустились с ясного неба под аплодисменты зрителей. Как отметил спасатель-парашютист Артем Савинский, такая идеальная погода для прыжков в августе – большая удача. После такого полета души самое время вернуться на землю. И земля в августе стала комфортнее. В Мирном после ремонта открыли участок дороги по улице Амосова от 50 лет октября до Ленина. Свежий асфальт, новая зебра, ливневки – это был первый и не последний этап большого проекта по благоустройству городской инфраструктуры. Август – время не только для техники, но и для спорта. Настоящий спортивный марафон устроили в День физкультурника. В городском парке Мирного одновременно шли занятия дыхательной гимнастикой, латино-фитнес и 3-часовой забег по городу для самых выносливых. А в удачном на стадионе школ номер 19 собрались более 20 спортсменов. Бег, прыжки, силовые упражнения и веселые старты для детей. Праздник спорта получился по-настоящему массовым и семейным. Если в Мирном и Удачном занимались спортом, то Айхал в августе устроил настоящую машину времени. Поселок на один вечер вернулся в лихие 90-е, чтобы отпраздновать День соседа. Жвачка Love Is, тапки, балетки, хиты комбинации и караоке-баттлы. 13 команд соревновались в знании эпохи. 9-летняя Ульяна Родина, хоть и не застала в то время, но вместе с мамой создала идеальный ретро-образ и зажигала на танцполе. Август – это еще и пора велосипедов. На лыжной базе «Заречная» мирнинские спортсмены отметили День велосипедного спорта Якутии гонкой по пересеченной местности – кросс-кантри. 18 смельчаков, жара, 3 и 5 километров дистанции и даже освежающий заплыв в ручье по пути. Среди мужчин безоговорочную победу одержал Андрей Гриценко. Среди женщин первой финишировала Анна Кузнецова. Ну а в центре Мирного в августе завершилось преображение, начатое еще летом. На Ленинградском проспекте засияли обновленные чеканные панно с героями якутского эпоса Нюргуном Батуром и Туярыма Ко. 3 месяца кропотливой работы команды предпринимателя Христины Решетниковой, 72 мешка специальной штукатурки, помощь местных бизнесменов и вот результат. Культурное наследие города сохранено и стало еще краше. Ну а завершился август важным государственным праздником – Днем российского флага. В Мирном его отметили с размахом. Познавательные беседы для детей в ДК «Алмаз», танцевальный флешмоб с триколорами. А на улицах города 3 десятка юных волонтеров из проекта «Хранитель» и «Движение первых» раздали 2000 символичных ленточек. Как сказал волонтер Кирилл Волков, такие акции объединяют и напоминают, с чего начинается Родина.
Вот таким был наш август 2025-го. От грохота авиационных двигателей до тихого шума велосипедных шин по лесной тропе. На этом наше августовское путешествие завершается. Но впереди осень, и ее истории будут не менее интересными. Следите за нашими новогодними выпусками. До новых встреч!